Спасибо героям, спасибо солдатам, что мир подарили тогда в 45-м. После многочисленных репетиций эти ребята готовы поздравить ветеранов с праздником Победы и сказать спасибо ушедшим за их отважный и доблестный поступок, за мирное небо над нашими головами сегодня. Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришлось. И голод, и холод, и ужас. Все испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны. Пусть яркое солнышко светит, мы дружной семьей быть должны. Пока жива память, живут в сердцах герои тех 40-х. Миллионы солдат и мирных жителей, погибших в борьбе с фашизмом. Первоклассники своими руками делают поделки, символизирующие День Победы. Мы собираем гвоздику. Это знак любви, уважения и наших защитников. 22 июня 1941 года началась война советских социалистических республик против нацистской Германии и ее союзников. Это было самое кровопролитное сражение, унесшее жизни миллионов людей. Трагедия оставила глубокий след в истории нашей страны. Сегодня для всех жителей государства победа дедов и прадедов – пример мужества советского народа, который отстоял свою свободу и независимость. Среди подрастающего поколения немало ребят, которые интересуются и знают историю подвига своих родных в те жестокие 40-е. Я бы хотел рассказать про своего дедушку Бекова Бесултана. Он добровольцем отправился на войну служить в 1940 году. После войны Бесултан навсегда остался примером того, что как надо защищать государственные границы и любить свою родину. Из сельского поселения Верхние Очулки десятки солдат смело отправились защищать свою родину, свои земли. Среди них Султан Беков, командир стрелковой роты на Юго-Западном фронте. Он был награжден орденом Красного Знамени за храбрость, беззаветную преданность революции и рабоче-крестьянской власти. Ребята, несомненно, гордятся своим односельчанином. Благодаря ему подвигу мы живем под мирным небом, никакой войны нету. Также, как и мы все знаем, наша центральная улица названа в честь него. Я очень им горжусь, его подвигом, как и все остальные. Спасибо ему огромное. Учащиеся от 1 по 11 классы также к празднику оформили окна школы. Ребята сами рисовали георгиевские ленточки, белых голубей мира и главный символ победы – вечный огонь. Завершили мероприятие возложением цветов к памятнику, посвященному героям войны. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Праздник Победы помогает нам осознать то, что наша свобода и благополучие стоят дорого, и мы должны бережно относиться к достижениям и историческому наследию нашего народа. Мадина Цора, Акрамат Десхоев, Магаз 24.